на понурых холстах тексты евангелистов. На воде листопада унылая сыпь, в октябре акварели рябы и пятнисты. Солнце кисти макает в лазурную зыбь, в редкой просени рек. От зеркальностью неба на иконопись осени падает свет, но березовых листьев прощальная треба желтым всполохом полдня все сводит на нет. Водянистые пейзажи, распластаны тучи, за врата горизонта нельзя заглянуть, это все только случай, что черные сучья голых кленов терзают ненастную муть. На зеленой траве пеплом изморось ночи, и неважно совсем, каких сумерек мгла из тряпья сшиты из обносившихся клочьев облачения молитвы и саваны зла. Не смущает ничуть ни ненастье, ни время, в дождь напротив не сходит всегда благодать, но в пейзажах моих я гуляю не с теми и не тем обещаю любить их и ждать.